Не говори, что босс. Помоги мне, юный господин. Лисичка? Хозяин был прав. Девка свое дело знает. Дело, что за бошки? Сожрем их заживо, горите, горите. И что, как его бить? Ну, до этого тупо не добраться. Ой, видимо, ему надо вот сюда напихивать. Да! Сейчас я ему дам, блин. Ну куда ты покатился? Я только добежал. Есть. Оп, лисичка, сестричка. Вайфу? Да, парнишка, девушки от тебя без ума. Но меня не проведешь. Видал я личности покрасивее.